Я думала, ты сдохла. Обойдешься. Ого, обойди. 10 раз. Давай. Ты кто? Тебе сразу жопой сувать или головой? Илья, ты будешь прыгать? Артему туда надо. У нас сегодня шашлыки будут. Ангелина. О, Лера. Дома шашлыков можно наделать. У кого будут шашлыки? У вас? Тут будет не шашлык, это мы будем шашлычками. А, ну у тебя можно, да. Не, шашлыки будут. Ленка, у нас сегодня шашлыки будут. Видишь, дырку открыли? А раз, два, три, четыре. Там стоит тумбочка. Из нее еще линейка убирает. Там найди телефон с таким черным чехольчиком порванным. Принеси. Бегом, бегом. Нафига? Ты с ним проверь его. Нафига? Рыжий. Рыжий. Они закидываются. Это прикол. Волна так что идет на бок. Прикольно. Это прикол. Палки стоят ровно наверх, а который идет на бок. Ага. Сейчас сразу один. Кто сменит, когда упал? Ну не лезь, я, пожалуйста, Лер. Да? Она бешеная. Мне попало это. Дима. Мне попало это. Белая голова. Картошка не очень. Где белая голова? Иди сюда. Вот что там умеет. Побежал, побежал. Стоять не падает. Чего вы так пугаете? Только назад не опирайся, я так падаю. София! Соня, иди сюда. Зови мне его. Давай Лена, вернись. Пуфик, вернись. Белая голова. О, дорога. Не надо мне. Пойду поджарю. Скажи, Я сказала, стой здесь. Герман, стой здесь. Герман, сюда иди. Меня аж лицо запекло. Да не лезь, ко мне, Лер. Да ёбаный. Бомж с подворотни. Вадим или кто? Сегодня бегала в лагере за несколько парней. Это я. Кто еще? Кирилл. Том. Семениня. Так мы нас просто сводили. Просто каждый день сводили. Нифига себе, каждый день. Да с каждый день сводили. Она говорит, что нас сводили. Их. Один день, только сегодня. Мальчики собирают прямо на взгляде. Потом мне это отправят. А, да. Привет. Так, падает. А, мне лицо сжигает. Что-то жарко. А, жопу, знаешь, такой. Что-то красиво.
Сделай. У меня есть вот так только. Что это такое? Что это за девочка? Где? Где? Да. Там уже падает все.